Отлично, никого. Смотрю, на праздник собрались. Ну вот меня и дождались. Все испорчу, как всегда. Не зря ж зовут меня Яга. Нас, бабуль, не удивишь. У нас такое происходит. Слышь, злой теперь наш Дед Мороз. Всем чуть не отморозил нос. Стать плохим решил дедуля. Работа отнята, бабуля. Что ты, милый, гонишь шнягу? Творить гадости нет лучше бабы. Сейчас хлопушечку взорву, всем вам нос я здесь утру. Апши! Ох, свобода! Я на воле! 1000 лет сидел в неволе! Кто спаситель, покажись! Обеспечу на всю жизнь! Ой, чуфы! Чародей ты или визирь? Вот разрыв! Вот это да! Что же сделала Яга? Не визирь, я просто джин. Хлопушник я, такой один. Чего хочешь, Яга, ты? Исполню все твои мечты. Ой, Ягуся, раз в году не трать сил на ерунду. Желание загадай для всех, и к тебе придет успех. Пусть хлопушник наколдует, чары Дед Мороза сдует, пусть доброта к нему вернется, каким всегда был, остается. Если сделаю, как вы хотите, тогда всем вы расскажите, что Яга к вам, мол, пришла и новогодний бал спасла. Ты, конечно, будешь главной, награждена народной славой. Ладно, раз в году и я доброй быть могу. Ну, хлопушник, начинай. Доброго мороза возвращай. Теперь встречай, народ! Со Снегуркой Дед Мороз идет из лесной дремучей чащи, самый-самый настоящий. Здравствуйте, мои друзья! Очень рад всех видеть я. Я летел на крыльях ветра много тысяч километров над морями, над лесами и полями. Я спешил
ребята, вам, моим маленьким друзьям, с Новым годом поздравляю, счастья, радости желаю, светлой жизни 100 годов и здоровья 100 пудов. Добрый день вам! С Новым годом! Поздравляю взрослых и всех-всех ребят! Пусть дружней с его приходом ваши песни зазвучат. Над заснеженной страною время быстро идет. Мы со всей землей большою скажем: здравствуй, Новый год! И хоть я совсем седой, но совсем как молодой, вместе с вами хоть сейчас я готов пуститься в пляс. Прежде чем пуститься в пляс, есть задание для нас. Огнями елку нарядить, всем яркий праздник подарить. Это для меня несложно, но один вопросик можно? Можно, дедушка, давай, вопрос свой быстро задавай. Хочу вопрос главе задать, народ он будет поздравлять. И после его слов вдвоем огни на елке мы зажжем. Сергей Васильевич, вас приглашаем, ведь вы готовились, мы точно знаем. Добрый вечер, уважаемые друзья. Ну, во-первых, я хотел бы сказать слова от нашего самого главного друга нашего поселка, Олега Дмитриевича Димова. Он приносит извинения, что у него не получилось, к сожалению, сегодня приехать к нам. Он поздравляет всех нас с наступающим Новым годом. И от него у нас будет сегодня фейерверк. Он нам подарок такой сделал. Ну, от тебя лично, от администрации, хотел бы всех поздравить с наступающим Новым годом. Хотелось бы, чтобы наступающий год был для вас, для всех счастливым, радостным, чтобы приносил только удачу, здоровья всем, любви, счастья. С наступающим Новым годом! Без Дедушки Мороза снежинки не летят. Без Дедушки Мороза узоры не блестят. Без Дедушки Мороза и елки не горят. И нету без Мороза веселья у ребят. Зажгись, звезда волшебная, друзей порадуй всех. Пусть появятся на праздники огни и звонкий смех. Раз, два, три, елочка, гори! Вот теперь, честной народ, становись-ка в хоровод, улыбаться вместе нужно, песню елки споем дружно!